Сегодня на базе Одесского апелляционного хозяйственного суда проходит круглый стол, посвященный э, актуальным вопросам применения законодательства в сфере государственной регистрации. Тема данная выбрана не случайно, поскольку за последнее время законодательство именно в этой сфере претерпело значительных глобальных изменений. Сегодня возникает очень большое количество э, проблемных вопросов практической реализации отдельных норм. Я хочу сказать, что основные вопросы касаются именно и, и э, самих проведения самих регистрационных действий, и оснований их проведения, и обжалования действий государственных регистраторов. Данная тема была выбрана не, сами, не самостоятельно судьями и не инициирована нашим судом. Она была поставлена на вид именно представителями регистрационной службы, а также, соответственно, субъектами хозяйствования различных сфер деятельности. Сегодня абсолютно все юрисдикции, и общая юрисдикция, и хозяйственная, и административная, сталкиваются с рассмотрением дел и, в принципе, действиями судей относительно всевозможных регистрационных действий. Поэтому Сегодня у нас судьями-спикерами выступают не только судьи хозяйственной юрисдикции, но и в основном у нас докладчики, это судьи общей юрисдикции. Вы выбрали не случайный такой формат, поскольку мы хотим максимально осветить данную проблему и за счет такого широкого круга участников рассчитываем на то, что мы найдем максимально эффективные пути решения наиболее спорных моментов, которые возникают сегодня в практике. Поэтому я безусловно надеюсь на позитивный результат и на хорошую, хорошую работу, участников данного круглого стола. Тема эта очень интересная, очень актуальная, ибо стабильность рынка недвижимости является одним из залогов стабильности вообще экономики любой страны, и в том числе и Украины. Интерес это вызывает мероприятие еще и потому, что споры и дела, связанные с регистрацией объектов недвижимости, характерны для всех юрисдикций. И для общей гражданской юрисдикции, и для хозяйственной юрисдикции, и для административной юрисдикции. Это как раз те проблемные вопросы, которые объединяют нас всех. Поэтому это вызывает большой интерес у судей и, я думаю, что и у всех граждан нашего города и нашего государства. Я буду выступать с докладом, посвященный судебному решению по гражданскому делу как правовому основанию регистрации права собственности на жилье. Это очень актуально, это очень важно для всех нас, ибо законодательство наше построено таким образом, что право собственности на объекты недвижимости, а жилье это является одним из объектов недвижимости, возникает только тогда, когда оно зарегистрировано в установленном порядке. То есть, если даже была какая-то сделка, было судебное решение, этого недостаточно для того, чтобы лицо стало полноценным собственником имущества. Для того, чтобы он он полноценно им владел, пользовался и распоряжался, необходима еще и такая вот государственная регистрация. Поэтому я буду говорить о тех видах судебных решений, которые подлежат регистрации и некоторых проблемных вопросов. А проблемы возникают в связи с тем, что законодательство у нас это меняется много лет. И впервые закон был принят в 2010 году, специальный закон, а в 2015-2016 году в него были внесены кардинальные изменения. И вот на сегодня на круглом столе, думаю, их обсудим.